покажем, что такое брахицефалический синдром и почему Чаку тяжело в дальнейшем было бы дышать. Поэтому возьмем вот, скажем так, такой зажимчик и покажем провисающее мягкое небо, которое как палец, большой палец, перекрывает органы дыхания. То есть если вот я тяну максимально вверх и вы видите щелочку, примерно вот так должно быть у нас, у людей и у них собак. В реальности вот это образование полностью перекрывает органы дыхания и не дает Чаку в дальнейшем нормально, комфортно жить. Наша задача сегодня удалить это образование и сделать все комфортно и легко в дальнейшем.